вы трижды были министром энергетики ну, в, трех в трех правительствах, да, да Пустовотенко, Тимошенко и Ханура. С кем вам наиболее было комфортно работать и с кем наиболее плодотворно, скажем? Бывает. Ну, комфортно в правительстве, я вам скажу, комфортно никогда бывает. не бывает. Значит, это работа в правительстве, это, знаете как, беда наших правительств всех какая, что только ты через полгода, наверное, от полгода до года, в этот период, ты осознаешь, что ты министр. Потом ты начинаешь что-то делать, потому что это отрасль. Представьте себе, энергетика Украины для того, чтобы ее осознать, для того, чтобы это проходит какое-то время. И а у нашем, в нашей стране век правительства недолог, век министров недолог. И поэтому вот этот период, он, он очень как бы сложный, поэтому о комфортности ну, не, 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 может быть речь. Потому что в 1999 году это было очень сложное время. Валерий Павлович был премьером. Это второй выборы Ленина Леонида Даниловича на второй срок. поэтому веерное отключение по всей стране. Значит, не платежи 30%, отсутствие газа, отсутствие угля, отсутствие этого. И была поставлена задача, чтобы страна сияла, потому что выборы отключать нельзя. Там комфортнее не может быть. Но работа а плодотворнее? Была... Вот работа была плодотворной, потому что там это был такой период очень жесткий, там права на ошибки не было. Поэтому мы работали, ну, в принципе, мы стабилизировали ситуацию, и даже при этом, вот надо дать должное, вот сегодня вводится, Несторовская гидроаккумулирующая, там Ташлыкская гидроаккумулирующая, большие структурные объекты. Основа была заложена в 1999 году решением э, правительства и подписью Валерия Павловича Пустовойтинга. Это был очень смелый такой шаг и как бы и была тарифная политика на высоком уровне. Э, период работы Сюлиев Владимировны это было э, после помаранчевой революции. Это было такие структурные как бы изменение, это осмысление, развитие евроинтеграционное проекта. Я скажу вам, что тоже плодотворно была подготовлена стратегия развития отрасли энергетики до 30 -го года. Это единственная стратегия вот, отраслевая, которая есть, долгосрочная, не только для отрасли, даже для Украины таких стратегий не разработано. Это была колоссальная работа динамичная работа, я бы сказал, ну, достаточно эффективная работа вот, в правительстве Юлии Владимировны Тимошенко, когда, Тимошенко да, в 2005 году. Естественно, вот, правительство Юрия Ивановича Иханурова, но ну, мне кажется, это самая такая работа была конструктивно, смысленно мудрая. Вот, мне кажется, вот, вот правительство Иханурова, это была была самая мудрая работа, самый мудрый подход, спокойно, да? он, он был осмысленный как бы со всех сторон, не принимались резких каких-то решений эмоциональных, политических, конъюнктурных и так далее. И тогда, но тогда вот был период взаимоотношений с Россией, первая газовая война, когда президент России поставил условия с 50 долларов на 250, он на весь мир объявил, что цена за газ будет 250. и мы проводили очень тяжелые переговоры, очень сложные, но мы их провели достойно и было подписано лучшее соглашение. Наверное, всех времен за годы независимой Украины, когда цена была 95, и стоимость за транзита была поднята до 1,6, практически ничего не поднимала. Но, вернее, это Украина не потеряла в денежном отношении. Ну, это было в январе, но в марте были выборы Верховный совет, политическая составляющая начала доминировать, и правительство Иханурова отправили в отставку. А затем последовал газовый договор 2009 года. Нет, затем последовал газовый договор 2008, где цена поднялась до 130 без повышения транспорта, потом последовало 200, 170, потом 250, потом 4, все критиковали. И тогда вот я помню, как, как сейчас было ток-шоу, тогда собрались и представители партии регионов, и нашей Украины, и Батькивщины, и все меня критиковали, что вы неправильно подписали соглашение и так далее. И я тогда произнес такую фразу, я вот до сегодняшнего помню, сказал, что, уважаемые друзья, знаете, вы сейчас критикуете, вы не были на этих переговорах, вы не понимали, что это, как это было, но жизнь все расставляет на свои места, только этого, для этого и надо дать достаточно времени. И вот прошло достаточно времени, и жизнь расставила на свои места, кто какие соглашения подписывал. Некоторые эксперты утверждают, что Харьковские соглашения а, как бы закрепили газовый договор 2009 года, и поэтому якобы сейчас Украина не может через европейские суды его расторгнуть. знаете, вот столько знатоков в газовых вопросах у нас уже каждый, каждый второй. Газовое соглашение, газовый вопрос – это стратегический вопрос. Это самый сложный вопрос во внешней и внутренней политике страны. Поэтому его такие выводы и заявления можно делать только вот через какой-то поверхностный взгляд или беря какой-то отдельный фрагмент, фрагментарно. Если смотреть в целом, то это совсем не так. Но это тема Отдельные дискуссии, это одними словами, не, не Это сложный вопрос. И сегодня я вам скажу: Украина э, вот как человек, который как бы занимался и, и ну, считаю, что я владею достаточной информацией и э, возможно, могу проанализировать, сегодня Украина делает ну, очень смелые и правильные шаги. Первое по диверсификации это абсолютно правильно. Значит, любыми путями, много, мало, но надо диверсифицировать по наращиванию объема добычи собственного газа и, самое главное, по снижению потребления. И с вашей точки зрения, есть какие-то реальные возможности пересмотреть все-таки газовый договор и от кого это зависит в первую очередь? Это, прежде всего, это реальные возможности есть и он будет пересмотрен вот, при выполнении вот нескольких таких моментов, ну, на мой взгляд. Первое – это, естественно, снижение, сокращение потребления газа, это уменьшение зависимости, это диверсификация, это увеличение объемов. И подход в переговорах с «Газпромом» с нашей стороны должен быть государственный. Должна подключиться вся государственная машина. Должен работать МИД, Минэкономики, Министерство финансов и так далее. Как это с российской стороны. Там очень четко работает мощно вся государственная машина. У нас переговоры ведутся чуть-чуть так рванно, бессистемно и, мне кажется, немножко аматорски. Поехал руководитель «Нафтогаза», значит, переговоры ведет, потом министр, потом вице-премьер, какие-то индивидуальные, индивидуальные, поездки. Это нужно, не, все, это нужно создать рабочую группу с представителей опытных людей, которые выработают директивы, выработают положение, как это, как выйти по-взрослому, так по-государственному. У нас это идет как бы рванно. И, знаете, не может руководитель Нафтогаза, кем бы он ни был, вести переговоры на, как бы, по теме, которая является темой президентов. Кто бы ни говорил, это тема президентов, газовые вопросы. Поэтому все остальное это какая-то тактика там или, или, или формальный подход. И тем более у нас руководитель Нафтогаза, вот он поработал, сняли уголовные дела, поработал, сняли. Уголовные дела или там э -э предъявили там какие-то другие обвинения и так далее. Это это неправильно. У нас неэффективно и не очень четко и неправильно работает государственная машина. Она Нет у нее такой мощи, как какая должна быть.